Мы находимся в машине сотрудника полиции Александра. Александр, скажите, вот вы сами как бы не нарушаете скоростной режим в Красноармейском районе? Нет, я езжу везде по правилам, везде по знакам, какие положены, не тонированный. Не тонирован, да? То есть вы как бы сняли тонировку, то есть как вы узнали, что начинается рейд, вы сразу растонировали свой автомобиль? Да. Боковые стекла, лобовое стекло? Лобовое, все растонировано. Все растонировано, видимо, вообще все. То есть вы на стороне добра, можно сказать так, да, Александр? Да. Понятно. Вот, как видите, зло нарушителей. У вас аппаратура, я смотрю, стоит, да? То есть чемоданы всякие. Да, положено. Понятно. Ну, в принципе, как бы нам понятно теперь то, что... То есть мы должны пример подавать Красноармейскому району как правильные водители. Вопрос такой, Александр, у вас брызговики вообще имеются? Конечно, висят. Висят, да, брызговики? То есть все по ГОСТу, в принципе? Да, машина по ГОСТу. Понятно. Спасибо, Александр. Мы вообще... Пожалуйста, не нарушайте. Хорошо, не будем нарушать. Спасибо.